I'm Чи новина останніх днів тепло не дорожчатиме, принаймні платіжки за квітень різко не зміняться? То ще місяць гріємо оселі. Ну і душу. Що далі? Чи зросте вартість опалення у травні? Наскільки? І чи зупинить зростання тарифа накладення мораторію? Наскільки реально вартість комунальних послуг повернути до рівня початку 2014-го? Відповіді на ці запитання сьогодні шукаємо з гостями «Погляда». У нас в студії Сергій. Пукас, головний інженер комунального підприємства «Коменергосервіс». і буквально за кілька хвилин до нас приєднається депутат міської ради Вадим Рублевський. А, також сьогодні почуємо думку провідних експертів економістів. Отже, нагадаємо, з 3 березня Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг, ухвалила рішення про підвищення тарифу на газ і теплову енергію з 1 квітня. Однак Мін'юст був проти. Затвердження – за місяць наперед. І вчора тільки под вечер стало відомо, що тарифы на центральное опалення та гаряче водопостачання таки піднімуть. Але не тепер, А з 1 травня в середньому до 70%, якщо точніше до 67%. В той же час ціни на газ і оптовий тариф на теплову енергію для підприємств таки зріс від учора. І я не можу зрозуміти. Поясніть, що це значить для вас тариф зріс, для людей не зріс. Ну, поясніть незрозуміло цю формулювання. Ну, тариф вираз. Потому что есть решение, мы обязаны его То есть выполнить. Вы будете платить уже по новым тарифам. За этот месяц вы должны будете перечислять деньги за, по новым тарифам. За покупную тепло, да, по новым тарифам, да, но пока для населения до 1 мая тариф не возрастает. Скажите, пожалуйста, по вашему конкретному предприятию, это вы обслуживаете какие районы? Часть жилмассива Приднепровск, Солнечный, Начало Правды до Авиадука, полностью клочко, жил жилмассив, Левобережный 1, 2, три частично, Воронцова Универсальную. Вот наши районы, которые обслуживаются. То есть в основном Левый берег вы обслуживаете? Да, это все, это все Левый берег. А, да. Скажите, пожалуйста, какой тариф должен был быть для людей уже вот буквально с 1 апреля? Ну, к сожалению, может не к сожалению, а к хорошему, наши тарифы возросли совсем немножко, поэтому вот привожу, если тариф до, на сегодняшний день еще для населения действует по отоплению 12.39, то ориентировочно, ориентировочно с 1 мая он возрастет всего лишь на 11 копеек и станет всего лишь 12.51 копейка. То есть, то получается, есть получается, ваше предприятие не повысит тарифы и сразу на 67%, всего лишь на несколько на 11 копеек. Да, да. Это замечательно. А с чем это связано? С тем, что ваша котельня отапливает, вы отапливаете, зависите ну, от угля, а не от газа? Да, в первую очередь мы покупаем теплоноситель с Приднепровской ТЭЦ, Днепроэнерго, ДТЭК, да, и вот, как бы... С ихней то есть стороны, у вас есть реальные нету. возможности вот не делать такое существенное удорожание тарифа а всего лишь на 11 копеек. Да. У нас еще есть три предприятия, которые обслуживают, подают тепло. Что у них? Какова ситуация у них? Насколько у них может с 1 мая вырасти тариф? Ну, по тем данным, которые я знаю, то примерно ориентировочно от 50 с чем-то до 67 процентов. Это максимальный То есть такие существенно будут на трех предприятиях? Да, к сожалению, все, что связано с газом, да, вот есть такое. Скажите, пожалуйста, я сегодня общалась с представителями других предприятий, которые подают тепло, и они говорят, что у них существенно дорожает, но им придется платить самим по новым тарифам, людям по старым. И они хотят, чтобы все-таки вот эту разницу все-таки помог как-то решить бюджет города. Насколько, как вы думаете, насколько это реально? Ну, ну, я понимаю, что у вас это несущественно, ну, вы можете каким-то образом помочь людям. Ну, а нет. вот как вы думаете, сколько реально бюджету взять на себя такую, такой груз? Ну, много лет уже идет, что тариф всегда не успевает за его себестоимостью, скажем так, и плюс еще работать хотя бы 1-2% в прибыли, и поэтому из года в год это повторяется, и разницу в тарифе этим коммунальным предприятиям возмещается с городского бюджета, к сожалению. Ну, Тут надо выбирать или тариф для населения. То есть есть реальные шансы. Реально. Мы спросим Вадима Григорьевича, насколько да. реально, чтобы депутаты на ближайшей сессии таки утвердили такое решение, все-таки помогли вот тем людям, которые, которых обслуживают другие предприятия, решить вот эту разницу в тарифах. Да. Ну, знаете, вот, честно говоря, я всегда завидую своим знакомым, друзьям, которые живут на левом берегу, потому что у них всегда тепло и очень хорошо и роскошно. Ну, в зависимости от правого берега, не везде так хорошо, как хотелось бы. Скажите, пожалуйста, я знаю, что эта зима была для вас очень напряженной. Газ это одно, там были свои проблемы, но то, что у вас часто не было уголь, ну, на минимум был уголь, как вы выжили этот отопительный сезон, как удалось вот не делать сбои? Ну, первое, мы работаем качественно-количественно, то есть объясняю качественно это температура, количественно это расход теплоносителя. То есть если у нас есть ну, какие-то определенные трудности с поднятием температуры, есть возможность увеличить расход и тем самым, ну, как говорится, поднять температуру во всех квартирах, если будет не хватать температуры. Поэтому как бы то та недодача температуры, которая была, она была там в, в 3-5 градусов была. Мы все компенсировали расходом, поэтому люди этого не почувствовали. Это точно, я могу сказать, потому что у нас много коллег живут на левом берегу, обслуживаются от вашего предприятия. Скажите, пожалуйста, сколько, вот несмотря на то, что вы даете все-таки качественное тепло, есть задолженность по вашему предприятию? Да, очень очень большая, к сожалению. Какова люди... задолженность на сегодняшний день? На сегодняшний день население нам должно 52 миллиона. Население. Сколько? 52 миллиона. А сколько всего вы обслуживаете, если есть какое-то количество домов, сколько это? 367 или 8 домов мы обслуживаем вот. И вот я могу назвать, к примеру... Вот хотелось бы знать, какие да, вот самые вот. такие злостные неплательщики в каких домах живут. Давайте... Жил массив солнечный, прогрессивная 3. Задолженность по квартире 37 252 гривны. Подождите, 30... э, прогрессивная 3? Прогрессивная 3, да. квартир мы не называем, правильно? Мы не называем, бог с ним. Да. Если можно, назовите, просто хочется понимать для себя. Что там живет? Это какие-то очень ну, пенсионеры, кто там? Э, нет, Вы знаете хотя бы социальный статус? Э, социальный статус – это живут там нормальные люди, не бомжи какие-то, которые реально могут платить, просто… Люди уже привыкли тоже. Ну, 37 тысяч. Что... Да, и чтобы люди понимали, этот долг э, начал. Ну, от комментаргосервис э, основан пер на 1 ноября 2009 года. То есть эта сумма начала расти с 2009 года всего лишь. То есть это ну, как бы не такой уж большой срок, но суммы астрономические. 37, 38, 40. Подождите, 3, это 37 это еще не самая большая сумма Нет, задолженности вот по одной квартире? Самая большая задолженность это Донецкая шоссе 106, там две квартиры рядом, и одна квартира имеет задолженность 48 215 гривен, а вторая квартира 46 717 гривен. Вот люди... А в этих квартирах, ну простите, пожалуйста, что я спрашиваю, вы как-то обследуете эти квартиры, кто там живет, есть у вас служба, которая помогает разобраться с вот такими злостными непалкельщиками, все-таки 48 тысяч. Как люди собираются вообще вот выжить есть дальше? Живой пример, Донецкое шоссе 122. Там, получается, многодетная семья, они э, сразу вот, живут в трех квартирах сразу. Угу. Вот у них долг был до недавнего времени 49 тысяч. Вот я сегодня узнавал в абонентской службе, они его смогли немножко сократить? опустить, да, сократить, почти до 30 тысяч. То есть люди То есть даже могут Даже многодетная семья пытается. Да, платить. Люди могут платить, и главное желание. И Скажите, пожалуйста, остальное. а есть те, которые состоятельные и не платят? Вот честно, положал руку на сердце, скажите, есть такие люди, которые, ну, госслужащие, чиновники, депутаты, есть среди ваших абонентов такие ну, есть, люди? все есть, много, очень людей, и, которые работают и в горосполкоме, и на Приднепровской ТЭС работают, там, где стабильно платят зарплату, и хорошую зарплату, но, к сожалению, понимаете, у, у нас выработался стереотип, пройдет три года, и долг Спешит. спишется. Да. Но, к сожалению, хочу сказать, что долги никогда никто списывать не будет. И то, что люди думают, что проходит три года и можно об этой сумме забыть, к сожалению, вот, вот у нас сейчас на предприятии как бы работает. Э Коллекторская фирма, которая занимается. То есть вы работаете с Да, должниками. работаем. И как только, как только э, идет э, изъятие имущества с квартир. То есть вы люди... только отбираете квартиры или имущество? Нет, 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 нет имущество, имущество. Имущество пока только отбирает. Люди сразу же находят деньги. Э, то, в... то есть не доходите до того, чтобы забрать там да. плазму, шикарные стереосистемы. Были, были такое, и... что и доходило, ну не доходило, то есть на начальном этапе машины конфисковывали, и люди сразу находили деньги и сразу же бежали. То есть у людей есть деньги, просто не хочется платить и все. Зачем? Скажите, пожалуйста, вот военкомат поступил в начале первой волны мобилизации. Они принесли прямо на сессию горсовета э, повестки в военкоматы. Вы не, пла не планируете в ближайшую сессию или потому что долги 52 миллиона это ну, шикарно, и вы говорите, что среди депутатов и чиновников есть разного уровня, есть те, кто не платит. Вы не планируете принести квитанции прямо на сессию горсовета? Показательно. Может быть, таким образом показать всем и депутатам, кто среди вот этих... Нельзя. Вам нельзя. То да. есть это этика запрещает или это вот такая вот корпоративная... Мы давно хотим допустим, подать списки во все службы наши городские, ну, в том числе в что фамилия, адрес, сумма, ну, пока есть общего мнения. Знаете, раньше даже были щиты, бигборды большие, были, где были, вывешивали были, фамилии были. самых злостных непалкеев. Я Р, думаю, что раньше, ни один чиновник, ни раньше, один госслужащий не позволит себе висеть на раньше было. бигборде позора. Мы, мы обменивались списками со всеми учреждениями города, ну, как-то вот, оно почему-то не пошло. Ну, было, раньше это было. Это еще в начале где-то 2000-х, может, в середине 2000-х годов было такое. Ну, потом может, оно... Стоит вернуться все-таки, ну 52 миллиона, вы мне же, ну просто знаете как, я думала там, ну 3 миллиона, 4, ну 18 миллионов, потому что мы недавно говорили о долгах по оплате за воду, там 18 миллионов задолжали за услуги э, лифта, простите, а, а вот... Вся проблема в том, что. Первое... Это по одному предприятию у вас да, получается по 53 миллиона. Первое. Нам не дают возможности отключать должников, потому что Антимонопольный комитет очень за этим следит. У нас уже были по этому поводу казусы с этой организацией. Поэтому нам запрещено, а тем более в отопительный сезон это вообще даже не рассматривается. Ну вот, отключить нельзя. Как бы исполнительные службы тоже работают не очень, как бы хотелось. То есть, все надежда на вашу службу коллекторскую, правильно mm -hmm. я понимаю? Mm -hmm. Да. И да, я очень да. рада приветствовать, что к нам Эффект присоединяется есть. депутат городского совета Вадим Рублевский. Проходите, пожалуйста. Вадим, вопрос сразу в лоб. Мы только что говорили с Сергеем, это предприятие ⁇ Должников у них очень много долг. На сегодняшний день только по одному этому предприятию 53 миллиона. И среди тех, кто задолжал по одной квартире 48 тысяч, 46 тысяч, 37, 38. Скажите, пожалуйста, и Сергей говорит, что среди этих неплательщиков есть состоятельные люди, в том числе и чиновники, в том числе и госслужащие. Скажите, на местном уровне, уровне на депутатском корпусе можно принять какое-то решение хотя бы к тем, кто состоятельный, платить своевременно за... Потребленные услуги. Смотрите, у нас иногда бывают принимаются какие-то решения, которые, ну, по ним, если не предусмотрено наказание, то и выполняться они не будут. Но я бы Кому Энергосервис советовал начать с другого. Дело в том, что мой округ левобережный 1-2 это как раз тот та часть территории, которую Common ERIS тоже обслуживает. И я могу сказать одно самое первое основное: люди намного лучше платят, когда чувствуют адекватную отдачу. Понимаете? У меня с Комэргосервисом регулярно бывают разбирательства, когда люди жалуются, вот то э, холодно, то тепло, то есть и нужно это отрабатывать. Так. И, и Вадим, вы, наверное, не знаете, потому что я живу на Гагарина, и у меня вот в этой зимой 14-16, 14-16, и очень редко, когда было 18. Это откровенно говорю, это лучшие самые такие лучшие дни. А моя знакомые живут на левом берегу, и они очень довольны, они ходят в легких костюмах, а я вместо одной одного халата могу на у, Где меня есть, у меня есть один э, житель на Донецке, 124, который регулярно жалуется и приходится очень срочно туда моя помощница выходит, она там принимает меры, общается с коммунально-энергосервисом. Но а это что не самое главное Вы не знаете этот адрес? Нет, там проблема не не в Комэнергосервисе, энергосервисе ага, просто в процессе. Пока мы разбирались, то мы задавали вопросы коммунально тоже. Но я хотел бы вернуться. То есть первое, на мой взгляд, Комэнергосервис, да и все коммунальные предприятия не очень хорошо работают с судами, с судами службами то есть они не очень хорошо судят потому что есть механизм при котором сначала э, выигрывается суд вернее посылается претензия на по почте да в которой разнесятся ситуация плательщику потом подается иск в суд потом суд выигрывается вот и потом э, материалы попадают в исполнительную службу абсолютно соглашусь что исполнительная служба ну не отрабатывает так как это нужно было. То приходят если имущества нет какого-то которого можно взыскать или арестовать счета то они ну не очень-то охотно этим занимаются да вот но э, этим все равно нужно заниматься. Я по своему дому, в котором у нас СМД организовано, я могу сказать так, что когда стали адекватными отношения между администрацией дома и жильцами, то количество неплательщиков сократилось значительно. И в то же время с теми оставшимися, которые остались, мы действительно подавали в суд, мы выиграли в суд, мы работаем с исполнительной службой. Просто это дало возможность понизить количество, ну, у нас задолженников по дому два или три человека, всего. У одного человека там задолженность была, вот он отрабатывает Задолженность дворникам по дому. То есть, вот такие способы взаимодействия мы тоже нашли. Поэтому сочетание вещей. Первое. Uh, common сервис должен гораздо лучше работать с людьми, чтобы основная причина: я сталкиваюсь в отношениях с ЖЕКами, что люди не, плат не платят принципиально. Они считают, да. что uh, Через тепло. Года спишутся. Нет, не так, не поэтому. Это какой-то был, какой был бы такой журнистский подход, и многие люди считают, что а, то у них а, не, так, не такое тепло, то ли тепло дорогое, то ли, то есть, они считают, что та оплата, которую они должны нести, она неадекватна той услуги, которую они получают. Ну, надо Нам меняться квартирами, и там, где говорят, что не тепло, мы будем меняться в следующем году квартирами, и так будет, наверное, про правильно. А, мы тут, а да, конечно. Я хочу сразу сказать, холодно и тепло мы. Стабильно работаем. Холодное тепло это значит, люди закрыли счетчик, открыли счетчик, закрыли счетчик, открыли счетчик. И вот это вот колебание туда-сюда то, то есть, есть 50% получается. жарко, 50% людям холодно. И они начинают те, что жарко, они там клетки варят на этих счетчиках, никого туда не пускают, а кому-то холодно. Начинают искать депутатов, в городские органы обращаются, и начинается. То милицию вызовите, то еще что-то. Поэтому, как бы, это первое. И второе. Если человек хочет платить, то... Он всегда платит. У СМД каждый дом должен иметь хозяина. Когда дом Жековский, он ничейный. И нам проще, вот, допустим, если взять ЖСК дом есть председатель, есть расчетный счет, и с ним можно адекватно разговаривать. Когда дом Жековский разговаривает, к сожалению, не с кем. Ну, вы привлекли коллекторскую службу, я думаю, что работа будет лучше, потому что исполнительная служба, ну, какова была, такова была. И что самое важное, что теперь долги не списываются через три года. Но мы сегодня собрались вообще по другому поводу. У нас должны были с 1 апреля подняться тарифы, перенесли на 1 мая. Тем не менее, Сергею везет, у них уголь, поэтому они повышают всего на 11 копеек. На других трех предприятиях тарифы повысятся в среднем от 50 до 60 процентов. И мне бы хотелось просто понимать, я говорила с директорами этих предприятий сегодня, к сожалению, по разным причинам они могли к нам прийти, но они говорят, что они очень надеются, потому что им уже подняли тарифы, а людям еще только через месяц. И они очень надеются именно на депутатов городского совета, что, на бюджет, что вы на сессии ближайшей примете решение взять это все на бюджетные, за бюджетные средства погасить вот эту разницу. Можно такое надеяться, когда ближайшая Сессия. сессия должна быть 8 апреля, вот по, по графику, да. Не не очень уверен, что прямо на этой сессии такое решение состоится. Во всяком случае о том, что такое решение рассматривается, я не знаю. И мало того, что нехорошего, когда из бюджета погашаются вот вся вот разница. эта разница в тарифах, да, угу. потому что тогда предприятия не не работают вообще. А я должен согласиться с Сергей. с коллегой, да, то что действительно оба тезиса абсолютно правильные, да, но у нас проблема не Решаем с энергосервисом с давних-давних времен. Сейчас, может быть, тарифы изменятся у других предприятий, которые работают на газе. Вот. Но у Комэнергосервиса все эти годы, я так думаю, что и до сих пор до поднятия тарифов был самый большой тариф по городу. Но мы, они сейчас мы... поднимают всего на 11 копеек. Да, посмотрим, что будет после того, как все тарифы поднимутся, насколько Мало будет того, я вам могу сказать больше. Мы знаем, что предприятие готово взять на свой баланс две котельни и готово понизить еще тариф. Правильно я вас понимаю? Да. В 2009 году был разработан проект по переключению двух котельных на третьем левобережном. Это Захарченко и Мира, там не помню какие адреса. Вот. Если мы переподключаем эти котельные на свои сети, на свой теплоноситель, то ориентировочно предусматривается снижение тарифа от сегодняшнего, не от нового тарифа, а от сегодняшнего то снижения еще угу. да, на 3-4%. То есть они готовы снизить, даже в это время, те, когда будут повышать, они готовы снизить тарифы. У меня в свое время, в 2011 году, были переговоры с замначальника станции, который приезжал к нам, приезжал в Горсовет. Мы заходили к Ивану Ивановичу Куличенко. У него были предложения от станции понизить тариф процентов на 20. То есть это дало бы возможность получить тариф на левом берегу меньше, чем даже тот тариф, который действует правом, на правой стороне. Этим просто надо заниматься. Если вам удается сделать что-то прямо сейчас, я думаю, что жители вам будут очень благодарны. Но на данный момент мы отдали смету на пересчет в граждан проекта, который рассчитывал этот проект. Сейчас пересчитываются сметы и вот будет новая цена в соответствии с сегодняшними ценами уже. Ну и тогда мы очень можно ждёмся, двигаться вперед. очень надеемся, что все-таки котельные найдут деньги, котельные передадут вам и вы еще даже снизите тариф. Но в последнее время очень активно обсуждается еще один вопрос, внесенный вчера в Верховную Раду законопроект о моратории на повышение тарифов. Мы сегодня в экспертов узнавали, что они думают, насколько реально принять такой документ. Давайте послушаем вместе, что думают об этом ведущие экономисты. В экономической плоскости это не решит те проблемы, которые пытались решить поднятием тарифа. Но и поднятие тарифа тоже их не решит. Надо всегда лечить заболевание в первопричине. А первопричина, извините, в недостаточном надзоре как они выпишут закон о моратории, на какую дату они там зафиксируют, как им удастся проголосовать, так оно и будет. А насколько вот вы, как экономист, допускаете такие голосования такого моратория? Как вы думаете, пройдет? Думаю, что нет. Ну вот эксперты не уверены, что такой законопроект удастся провести. Вы как считаете, насколько реально его провести? И насколько он нужен, особенно для пенсионеров? Я бы хотел сказать, смотрите, у нас интересное отношение с государством. Государство предусматривает массу обязанностей для гражданина. Уплата налогов, выполнение всяческих повинностей. том очень большую часть мы, как граждане, берем эти вещи на себя. То есть, это возьмите волонтеров, возьмите медицинскую помощь, там, милицию. Ну, то есть, те вещи, которые государство должно выполнять, оно их не выполняет. Мы вынуждены делать это сами. Так? Точно так же тарифы для нас устанавливают. По-моему, НКРЕ сейчас, да. да? То есть, мы даже на уровне городской власти мы на это не влияем. Так? Теперь смотрите, что сделало государство: сначала обрушило курс подняла цены на энергоносители это делает государство и после этого устанавливают все другие законы которые практически ставят на человека за грань выживания поэтому моратории наверное или надо было по крайней мере принимать мораторий или устанавливать мораторий вот на сейчас много говорят о том что за долги будут квартиры забирать и так далее то есть если человеку создаются нормальные условия для жизни да он может по максимально строгим жестким законам то есть жить для за то чтобы все таки такой мораторий был ваши, вот ваши шансы как вот ваши прогнозы на шансы 50 на 50, что его примут. Потому что сейчас этого решения, в первую очередь, ждут малоимущие люди. Это пенсионеры, это те, кто, Я не вот, жду сожалению... просто ничего хорошего. Я готов э, к любым, сколь угодно жестким законам, если эти законы и правила действуют одинаково. То есть как по отношению ну... к правительству и государству, так и по отношению к гражданину. Если в одну сторону законы жесткие, то есть тариф заплати, иначе мы заберем квартиру, а с другой стороны государство ну, не, не отслеживает, не создает человеку нормальные условия для жизни, то это нечестно. И мораторий это должен быть... Ну, кроме этот мораторий предполагает возвращение цен к уровню прошлого года. И вот что думают эксперты по поводу того, насколько реально вернуть тарифы до уровня начала 2014 года. Внимание на экран. Нам не надо возвращать тарифы ни на какой уровень нам надо сделать их адекватными. Что сегодня э, в мире считается нормальным уровнем для коммунальной сферы? Это порядка 20% доходов домохозяйства. То есть до 20% доходов домохозяйства – это содержание жилья, это коммунальная сфера. Сегодня мы пришли к тому, что у нас для пенсионеров э, содержание жилья, коммунальная сфера будет порядка 80% их доходов, а для работающих где-то от 50 до 80, в зависимости от ранга доходов и количества иждивенцев в семье. А, Вадим, что вы думаете, реально вернуть тарифы а, не только на тепло, на все остальные услуги до уровня 2014 года, начала 2014? Потому что это не первое поднятие газа, света. Ну, я думаю, что нереально. То есть нереально. мы, да, с одной стороны, понизили цены на газ, на топливо, там, но одновременно вырос курс, и я не очень понимаю, как Скажите, это Скажите, пожалуйста, вы помните, какой тариф у вас был на начало 2014-го? Да, конечно. Какой? Одно, одна геокалория у нас стоила 476 гривен, 37 копеек. Ну, 12,39, один квадратный метр. То есть, практически жилья. так и стоило, как да. было до этого. Вы да. не меняли тарифы, вы оставались, да. несмотря на все повышения. Да. И у нас есть еще одно мнение эксперта. Давайте тоже его послушаем вместе. На сегодня мы имеем. Категория из людей, которые платят, это достаточно взрослые люди, которые пенсионного возраста, которые получив пенсию идут сразу платить. А второе ⁇ это условно я называю средний класс, который достаточно ответственные люди и не хотят накапливать долги. Смогут ли они теперь платить? Конечно нет. То есть бабушкам будет это делать достаточно проблематично, а среднего класса у нас с каждым днем становится все меньше и меньше. Это только будет увеличивать долговую яму. Итак, если моратория не будет принят, тариф на газ со вчерашнего дня уже вырос на 280%. Электричество подорожало на 40%, а с 1 мая за тепло будем платить до 67% больше. И до 100% может вырасти в цене со следующего месяца холодная вода. Напомню, что сейчас те, кто не имеет счетчика, платят в месяц человека за воду 93 гривны, а с мая будут платить по 200. То есть коммуналка станет не просто золотой, что думаете, без индексации хотя бы пенсий э, можно реально не накращивать долги? Ну, первое, жителям нужно рекомендовать, насколько это максимально возможно, установить счетчики на все. То есть самое главное, чтобы люди платили за реально потребленное. Тогда это будет немножечко легче даже при условии повышения цены. А второе. Нужно очень настаивать, и работает в направлении Тимонопольный комитет, депутата с тем, чтобы Днепрогаз им выделили бюджет в этом году, чтобы они устанавливали счетчики по всем домам, по всем потребителям. Я знаю о том, что есть два пилотных проекта в индустриальном районе, два дома у СМД. Там на всем жителям дома устанавливаются счетчики. Этим нужно заниматься обязательно. Но и, наверное, нам придется и и на уровне местных властей, на уровне правительства ходатайствовать о том, чтобы мы каким-то образом поддерживали тех людей, кто не справляется с этой ситуацией. То есть мы То должны То тоже можно помочь как-то установить людям, которые пенсионеры, которых действительно да. нет детей, но это должно быть реально. Они так помогли пенсионерам, у которых есть дети, внуки, кто может, а те, кто одни, так и остались ни с чем. Ну, можно конечно. это как-то провести через депутатский корпус, вынести такое предложение. А, что касается газа, ну как газа, воды но... особенно. Смотрите, ведь многие не... пенсионеры давно не устанавливали счетчиков воды а смотрите сейчас есть два пенсионера 93 гривны с одного человека с двух это получается 180 Вообще говоря, правило, когда потребитель сам же и ставит свои э, приборы учета, ну, э, тривиальный пример, вы в магазин приходите, взвешиваете там что-либо uh -huh. на весах, которые принадлежат магазину. Вот, наверное, и поскольку Горводоканал – это наше коммунальное предприятие, то это, этот вопрос поднимать можно. Можно поднимать. Да. Обещайте, что вы попробуете этот вопрос поднять. Хорошо. Спасибо огромное. Сергей, скажите, пожалуйста, приборы учета у вас в многих домах у вас стоят? У нас на данный момент установлено где-то больше 90% уже счетчиков. Да, то, есть то есть это плюс, конечно, да, большой. В 2007 году по государственной программе мы установили 204 счетчика. Это весь Приднепровск и частично жил массив солнечный. Все остальные счетчики установлены людьми за свои деньги. Я знаю, что депутаты там выделяют денежку тоже да, на установку. Спасибо огромное, не могу не сказать. Да, тоже выделял на левобережном первом... В втором. Левобережный первый, второй. Мы в 2010 да. году поставили все счетчики на все дома, поэтому там не хватало порядка Скажите, 16... Что мешает другим депутатам вот так, как вы свои депутатские деньги... Ну, вот, на, на нужное дело. Смотрите, я не знаю, грехи. что им мешает, просто на тот момент посоветовавшись с людьми, поспрашивал о проблематике, они все говорили о высоком тарифе, и просто, при том, я должен сказать, что все счетчики, которые были установлены у меня на округе, я их не ставил только за депутатские деньги. Во всех этих установках счетчиков участвовали люди, половину 50. суммы 50 да. на 50. Но все равно, это же половина суммы, это же не вся Тут сумма. два вопроса. Первое, то что половина суммы, второе, то что люди намного по-другому относятся совершенно. Они берегут эти счетчики, они относятся лучше к своим домам, это очень хорошо. У нас буквально Остается минута. Скажите, когда планируете закончить отопительный сезон? Я скажу, что есть уже распоряжение, но оно, как бы, пока температура на улице не позволяет это сделать. Надо минимум три дня выше 8 градусов подряд. То есть, Причём... если три дня, средняя температура за сутки будет не выше, больше? Выше, выше 8 градусов, выше. Только тогда вы имеете Только право тогда. отключать тепло? Да. Пока да. отключать не ну, планируете? Нет. нет. Спасибо огромное. Я думаю, что... что я могу сказать. Если доверять прогнозам на разных сайтах, то в эту субботу нам следует ждать в Днепропетровске чуть ли не снег. Дожди время от времени будут аж до 19 апреля, а потепление придет только с 23 числа. Сергей, одна надежда, что вы не оставите нас без тепла и в квартирах, а значит и на душе у нас тоже будет тепло. Это была программа «Погляд». Если вы пропустили важную информацию, заходите на сайт 34.us. Там есть все наши программы. Ну а мы говорим вам до встречи в понедельник в этой же студии на 34-м канале. Спасибо, что всегда с нами. Нас это тоже греет.